Что означает склейка рядом? Склейка рядом. Это актив выключался сейчас, как закончим с этой с девочкой. Покажу, объясню, что это такое. Заодно Женя послушай тоже, что такое склейка. Твои предположения, что может быть здесь склейка? значит склейка? Когда собаки склеили. Имеет место быть. Сейчас найду склеечку и покажу вам, что такое склеечка, кто интересовался. Вот, друзья, видите, у нас шел график, вот он обычно строился, и потом актив был выключен. И после того, как его включили, подогнали к другой цене, и получилась вот такая вот склеечка.